Сказка про Федота Стрельца, удалого молодца. Верьте, аль не верьте, жил на белом свете Федот Стрелец, долой молодец. Был Федот ни красавец, ни урод, ни румян, ни бледен, ни богат, ни беден, ни в парше, ни в парче, а так вообще. Служба у Федота рыбалка да охота. Царю дичь да рыба, Федоту спасибо. Гостей во дворце, как семян в огурце. Один из Швеции, другой из Греции, третий из Гавайи, всем жрать подавай. Одному омаров, другому кальмаров, третьему сардин, а добытчик один. Как-то раз дают ему приказ чуть свет поутру явиться ко двору. Царь на видок сморчок, башка с кулачок, а злобности вьем огромный объем. Смотрит на Федьку, как язвенник на редьку. На Федьке от страха намокла рубаха. В висках застучала, в пузе заурчала. Как говорится, из сказки начало. Царь, к нам на утренний рассол прибыл аглицкий посол. А у нас в дому закуски, пол горбушки, домосол. Снаряжайся, братец, в путь, да съестного нам добудь. Глухаря, аль куропатку, аль еще кого-нибудь. Не смогешь, кого винить? Я должен тебя казнить. Государственное дело. Ты улавливаешь нить. Федот, нечто я да не пойму. При моем-то при уму. Чай не лаптем, щи хлебаю, соображаю, что к чему. Получается, на мне вся политика в стране. Не добуду куропатку беспременно быть в войне. Чтобы аглицкий посол с голодухи не был зол, головы не пожалею. Обеспечу разносол. Скоморох потешник. Слово царя тверже сухаря. Пошлет на медведя, пойдешь на медведя. А куда деваться? Надо, Федя. Или дичь и рыба, или меч и дыба. Обошел Федот 100 лесов, 100 болот. Да все зазря, ни куропатки, ни глухаря. Устал, нет мочи, да и дело к ночи. Хоть с пустой сумой, а пора домой. Вдруг видит птица лесная голубица. Сидит, не таится, ружья не боится. Федот, вот несчастье, вот беда. Дичи нету ни следа. Подстрелю-ка голубицу, хоть какая да еда. А вообще-то говоря, голубей ругают зря. Голубь, ежели в подливке, он не хуже глухаря. Голубица, ты, Федот, меня не трожь. Пользы в этом не на грош. И кастрюлю не наполнишь, и подушку не набьешь. Чай заморский господин любит свежий галантин. А во мне какое мясо? Так, не мясо, смех один. Федот, то ли леший нынче рьян, то ли воздух нынче пьян, то ли в ухе приключился у меня какой изъян. То ли с царских и закон оглашен такой закон, чтобы птицы говорили человечьим языком. Голубица, не твори, Федот, разбой, а возьми меня с собой. Как внесешь меня в светелку, стану я твоей судьбой. Удушить, стирать, варить, за обиды не корить. И играть тебе на скрипке, и клопов тебе морить. Федот, что за притча? Не пойму. Ладно, лезь ко мне в сумму. Там на месте разберемся, кто куды и что к чему. Скоморох потешник. Принес Федот горлинку к себе, значит, в горюнку. Сидит не весел, головушку повесил, и есть для кручины серьезные причины. Не сладилась охота у нашего Федота, а царь шутить не любит, раз башку отрубит. Сидит Федот, печалится, с белым светом прощается. Вспомнил про птицу лесную голубицу. Глядь, а средь горенки за место той горлинки стоит красная девица, стройная, как деревца. Маруся. Здравствуй, Федя. Ты да я, мы теперь одна семья. Я жена твоя, Маруся. Я супружница твоя. Что молчишь, мил друг Федот? Коль воды набравши в рот, аль не тот на мне кокошник, аль наряд на мне не тот. Федот, на тебя моя душа, век глядел бы не дыша, только стать твоим супругом мне не светит ни шиша. Был я ноне чуть заря на приеме у царя, и дал мне царь задание, в смысле, значит, глухаря.
хоть на дичь и не сезон, спорить с властью не резон. Ладно, думаю, да буду. Чай глухарь, а не бизон. Проходил я целый день, а удачи хоть бы тень. Ни одной серьезной птицы. Все сплошная дребедень. И теперь мне, мил дружку, не до плясок на лужку. Завтра царь за это дело мне оттяпает башку. А такой я ни к чему, ни на службе, ни в дому. Потому что весь мой смысл исключительно в уму. Маруся, не кручинься и не хнычь. Будет стол и будет дичь. Ну-ка, встаньте передо мною, Тить Кузьмич и Флор Фомыч. Маруська хлопает в ладоши. Появляются два дюжих молодца. Коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Молодцы, не извольте сумлеваться, чай оно не в первый раз. Скоморох потешный. Царь с послом уже сидит за столом. Рядом глянь-ка, царевна да нянька. И все ждут от Феди обещанной снеди. Какая ж беседа без сытного обеда? А на столе пусто. Морковь да капуста, укроп да петрушка. Ну, вот и вся пирушка. Гость скучает, ботфорты качает, дырки на скатерти изучает. Царь серчает, не замечает, как Федьку по матери величает. Вдруг, как с неба, короба и хлеба, икры бодейка, тушеная индейка, стерьяжья уха, телячьи потроха. И вот такой вот пищи, названной до тысячи. При этакой снеди, эх, ну как не быть в беседе? Царь, вызывает интерес ваш технический прогресс. Как у вас там сеют брюкву? С кожурою или без пасов? Yes. Царь, вызывает интерес ваш питательный процесс. Как у вас там пьют какао? С сахарином или без пасов? Yes. Царь, вызывает интерес и еще такой разрез. Как у вас там ходят бабы? В панталонах или без пасов? Постеснялся хоть послаб, аль совсем башкой ослаб. Где бы что ни говорили, все одно сведет на баб. Ты опять свою Дуду сдам в тюрьму, имей в виду. Я ж не просто балабоню, я ж политику веду. Девка Эван подросла, отоща как полвесла. Вот и мыслю, как бы выдать нашу кралю за посла. Только надо пользы для, завлекать его не зля. Делать тонкие намеки, не всерьез и издаля. Да за этого посла даже я бы не пошла. Так и зыркает подлюка, чтобы стибрить со стола. Он тебе все ест, да ест, ну а сам все ест, да ест. Отвернись, он пол России заглотнет в один присест. Али рот себе зашей, али выгоню в зашей. Ты и так мне распужала всех заморских атташей. Даве был испанский грант. Уж и щеголь, уж и франт, в каждом ухе по бриллианту. Чем тебе не вариант? Ты ж подстроила, чтоб гость ненароком сел на гвоздь. А от седого гостя политическая злость. Как же помню, этот грант был пожрать большой талант. С головой влез в тарелку, аж заляпал жиром бант. Что у Гранда не спроси, он как попка, си да си, ну а сам все налегает на селедку и массив. Я за линию твою на корню тебя сгною. Я с тобою не шуткую, я серьезно говорю. Из Германии барон был хорош со всех сторон. Так и тот не утерпела, нанесла ему урон. Кто ему на дно ковша бросил дохлого мыша? Ты же форменный вредитель, окаянная душа. Да уж, этот твой барон был потрескать не дурен. Сунь его в воронью стаю, отберет и у ворон. С виду гордый, я, да я, а прожорлив, как свинья. Дай солому, съест солому, чай чужая, не своя.
Ну, шпионка, дай то срок, упеку тебя во строк. Так-то я мужик не злобный, но с вредительными строк. Вот ответь мне, слов не трать, где царевне мужа брать? Чай сама, дурында, видишь, женихов у ней не рать. Кабы здесь толпился полк, в пререканиях был бы толк. Ну, а нет, хватай любого, будь он даже брянский волк. Коли ты в России власть, вот и правь России всласть. А в мою судьбу не ссуйся, и в любовь мою не влазь. В доме этих аташе пусто штук на этаже. Не от их одеколону аж не дышится уже. Коль любовь и вправду зла, так полюбишь и посла. А попутно мне поправишь и торговые дела. Я под этот антирез сплавлю им пеньку и лес. Вся общественность согласна, только ты идешь вразрез. Сколько б ты ни супил бровь, повторяю вновь и вновь, что индивид имеет право на свободную любовь. Может, дело наконец дошло бы до колец, коли бы меня сосватал твой Федотушка. Снурюха, замолчи! Тесту место у печи! Ну-ка, марш себе! В светлицу и сольфеджи учи! А проклятого стрельца, наглеца и подлеца, я плетьми да батагами враз отвожу от дворца! Скоморох потешник. Был у царя генерал, он сведения собирал, спрячь дрожжу в бороду и шасть по городу, вынюхивает собака думающих инако, послушают разговорчики, а вдруг в стране заговорщики, где чего услышит, в книжечку запишет, а в семь аккурат к царю на доклад. Царь. Что не весел генерал, али корью захворал, али брагою опился, али в карты проиграл, али служба не мила, али армия мала, али в пушке обнаружил повреждение ствола, докладая без всяких враг, почему на сердце мрак. Я желаю знать подробно, кто, куда, чего и как. Генерал, был я даве у стрельца, у Федота удальца. Как узрел его супругу, так и брякнулся с крыльца. Третий день ей-ей не вру, саблю в руки не беру. И мечтательность такая, что того гляди, помру. А на медне был грешок, чуть не выдумал стишок. Доктора перепужались, говорят, любовный шок. Царь, обошел меня стрелец, а ведь знал, что я вдовец. Ну-ка мигом эту кралю мне доставить в дворец. А коварного стрельца сей же час стереть с лица, чтобы он не отирался возле нашего крыльца. Генерал, умыкнуть ее не труд, да народец больно крут. Как прознать, чья затея, в порошок тебя сотрут. Дерзкий нынче стал народ, не клади им пальцы в рот. Мы не жалуем Федота, а народ наоборот. Царь, ты у нас такой дурак по субботам, али как? Не что я должен министру объяснять такой пустяк. Чтоб худого про царя не болтал народ зазря, действуй строго по закону, то бишь действуй втихаря. Ну а я уж тут как тут, награжу тебя за труд. Кузнецам дано задание, орден к завтраму скуют. Целый день генерал ум в кулак собирал, все кумекал в поте лица, как избавиться от стрельца. Да в башке мысли от напряга скисли, вспомнил на досуге о старой подруге, бабе-яге костяной ноге. Схожу-ка к ней, она поумней, а та сирить дубравы, собирает травы, варит всяческие отравы. Как увидела генерала, все гербарии растеряла, соскучилась в глуши без родственной души. Ты чего это сам не свой, не румяный, не живой? Али швед под Петербургом, али турок под Москвой? Съешь осиновой коры, избодришься до поры. Чай не химия какая, чай природные дары. В ейном соке генерал, есть полезный минерал. От него из генералов ни один не помирал. Полна бабка, я не хвор! Отойдем-ка за бугор, расшугай ежей и белок, есть серьезный разговор. Тут у нас один стрелец, шибко грамотный стервец,
Вот и вышло мне задание извести его в конец. Только так башку срубить, док молва начнет трубить. Не поможешь ли советом, как хитрее его рубить? Колдуй, бабка, колдуй, дед, трое сбока ваших нет. Туз, бубовый, гроб, сосновый, про стрельца мне дай ответ. Коль он так ретив и скор, что с царем вступает в спор, пусть он к завтрашнему добудет шитый золотом ковер, чтоб на нем была видна, как на карте, вся страна. Ну а коли не добудет, то добытчика вина. Ай да бабка! Ай да спец! Вот и хлопотом конец! Хоть вынай тебя из ступы, но ни с немцем не лады, далеко ли до беды. А с тобой я в разведку, хоть куды. За добром плачу добром, хошь куницы, хошь бобром, а не хошь могу монетой, златом или серебром. Полный голубь, не греши, убери свои гроши. Я ведь это не для денег, я ведь энто для души. Будет новая беда, прямиком спеши сюда. Чай и мы в лесу не звери, чай поможем здесь навсегда. Скоморок-потешник зовет царь стрельца, удалого молодца. И шо не дал задание, а уж сердит заранее. Руками сучит, ногами стучит, очами вращает, в общем стращает. Уж так ему охота извести Федота, что аж напрямо в костях ломота. Царь, раздобудь к утру ковер, шитый золотом узор. Государственное дело, расшибись, а будь добер. Чтоб на нем была видна, как на карте, вся страна. Потому как мне с балкону нет обзору ни хрена. Не найдешь, чего хочу? На башку укорочу. Передам тебя с рассветом прямо в лапы палачу. Потешник. Пришел Федот домой, от коря немой. Сел в уголок, глядит в потолок. Ясные очи слезой заволок. Маня есть, кличет, а он шею бычит. Ничего не хочет, супится да хнычет. Марусь. Ты чего сердит, как еж? Ты чего не ешь, не пьешь? Али каша подгорела, али студень нехорош? Федот. Да какая там еда? Царь лютует, прям беда. Нет на энтого злодея ни управы, ни суда. Раздобудь, кричит, ковер, шитый золотом узор, шириной вовсю рассею. 100 лесов и 100 озер. Марусь. Не кручись и не хнычь, пусть лютует старый хрыч. Ну-ка, станьте предо мной, Тит Кузьмич и Фрол Фомич. Марусь хлопает в ладоши, появляются 2 дюжих молодца. Коли поняли приказ, выполняйте сей же час. Молодцы, не извольте сумлеваться, чай оно не в первый раз. На утро Федот у царевых ворот пришел на прием, и ковер при нем стоит, улыбается, стража не пугается. Царь удивился, аж и кровь подавился. Злоба его точит, а показать не хочет. Делает взгляд, что вроде бы рад. Ты вчерась просил ковер, ну так я его припер. Все согласно договору, и рисунок, и колер. Вся рассеюшка сполна, на ковре отражена. Сей ковер тебе в подарок соткала моя жена. Ай да ухарь, ай да хват, на скольких же ты женат? Али ты сосватал сразу целый ткацкий комбинат? У тебя, Федот, жена, хоть умна, да все ж одна. А соткать такое за ночь, их дивизия нужна. Аль ковер не тешит взор, аль не тот ковре узор? Ну так я его подмышку, да и кончен разговор. Чтоб не зря пропасть трудам, я купцам его продам. И пущай он из России уплывает в Амстердам. Мне погреть тебя плетьми 4 или 5, чтобы ты не изгалялся над серьезными людьми. Но поскольку я спокон, чту порядок и закон, вот тебе 5 на водку и пошел отсюда вон. Скоморох потешник зовет царь генерала, штырь ему взобрало. У царя рожа на свеклу похожа, когда он красный, он на руку опасный.
Бьет, зараза, не больше раза, но попадает не мимо глаза. Энто генерал на себе проверял, сначала сказки ходит в повязке. Царь, ну браток, каков ток? Обмешурился чуток, только сей чуток потянет лет примерно на пяток. Ты у нас широк в плечах, а башкой совсем зачах. Вот у Мишка и поправишь на казенных-то харчах. Генерал, упеки меня во строк на какой угодно срок. Все одно сия наука не пойдет мне, дурню, впрок. Мне бы саблю да коня, да на линию огня. А дворцовые интрижки энт все не про меня. Царь, ты мне выше благородь, брось горячку-то пороть. Ты придумай, как без сабли нам Федота побороть. Ну а будешь дураком, не ищи вины ни в ком. Я тебе начищу рыло лично этим кулаком.